копаюсь в песочнице. Я, правда, еще дралась лопатками, но с вами этого делать не буду. Как вы думаете, что я забыла в лесу с кучей веток, да еще и в 10-градусный мороз? Разумеется, я приехала спасать космонавтов. К счастью, не на самом деле, а всего лишь на зимней тренировке по выживанию. Будет очень холодно, но очень интересно. Погнали! Мы отправляемся к месту проведения тренировки. Космонавты уже построили шалаш. Василий Алексеевич, как правильно такое укрытие строится? Какие вообще особенности? Укрытие строится из подручных материалов, которые растут в лесу, и при помощи парашюта. Укрытие называется вигвам. Космонавты используют все снаряжение, все имущество, которое находится в спускаемом аппарате. Это медицинская накидка, она очень прочная. То тепло, которое человек излучает, оно отражается от фольги и опять возвращается к человеку. То есть человек сам себя греет. Здесь еще должен быть внутри костер гореть. Пойдемте строить костер? Ну, естественно, пойдемте. Вот вам перчатки. Так. Алексей, пожалуйста. Вот вам мачете. Сейчас вы расчищаете место под сигнальный костер. Пойдемте, я вам покажу. Ну что, я вооружена очень опасно. Это настоящая наша русская мачете, которая используется в авиации, в космонавтике. Это и рубящие, и колющие, и копающие средства, то есть универсальные. Почему это? Зачем вы это Потому делаете? что если будет костер гореть на снегу, снег будет плавиться, будет пар идти, и костер будет гаснуть. О! Уже Земля я пошла. вижу землю. Мы тоже зажжем огонь. Все, достаточно. Аня, достаточно. Молодец. Работа выполнена на пятерочку. Так, ну сейчас мы идем за растопкой, и потом уже будет костер. Теплый, горячий, можно будет погреться. Сигнальный. Сигнальный еще к тому же. Главное, что теплый. На растопку хворост. Да. Так, ну я тогда буду собирать. Собираем вот эти. Оп. Можете обламывать вот эти веточки, если хотите. А сколько их всего нужно? Ну, чем больше, тем лучше вообще-то. Понимаете? Дровишки. Из леса вискина. Отец, слышишь, рубит, а я отвожу. Осторожно, глаза. Осторожно, глаза. Отлично. Ура, мы прошли! Сюда? Да, ложить. Все, ложи. Если вам не нравятся тренировки в зале или йога вам не подходит, записывайтесь в космонавты. Петельку на руку. Все. И потихоньку здесь рубим. Закрывайте все глаза, товарищи. Да. Прячьтесь. Под углом где-то. A few moments later. Не страшно? А вам не страшно? Мне нет. А вам? А мне тоже. Вот, видите? Главное, что не страшно никому. 2 hours later. Можно уже ломать? Да не сломайте вы ее пока. The next day. Ломай. Нет, ногой. Вась. Опа-на, молодец!
Так, тут параллельно нашему костру космонавты строят свой. Они уже почти его достроили, поэтому мы должны ускориться просто максимально. Пойдем. Василий Алексеевич, они нас опережают. Нет, не опережает. Мы должны их сделать. Сделаем. Че, давайте, надо супер быстро сделать крутой костер. Так, ну, космонавты явно справились с этой задачей раньше, чем мы, но ничего страшного. Так, давайте. Бересту поджигай. Бересту поджигаем. Опа. Ну, справедливости ради, наш костер делает только 2 человека, а их костер целых 6. Так что мы молодцы. Конечно, вы вообще молодец. Смотрите, как быстро разгорается. Вообще, необходимость тренировок по зимнему выживанию появилась после одного опасного инцидента, который, к счастью, закончился хэппи-эндом. В 1965 году Павел Беляев и Алексей Леонов приземлились не там, где их ждали. И все из-за отказа автоматики. Космонавтам пришлось проводить посадку в ручном режиме. Впервые в мире, между прочим. Баллистика посадочной траектории изменилась, и экипаж приземлился далеко от расчетной точки посадки, в глухой тайге. Космонавтам пришлось выживать 2 суток в лесу на морозе. После этого в подготовку космонавтов добавили обязательные тренировки по выживанию на холоде в лесу, если посадка будет нештатной. Ну что, теперь вы знаете, что делать, если потерялись в лесу после какой-нибудь увлекательной экспедиции в горах. Вот, пожалуйста, как костер развести, вы теперь знаете. На этих тренировках мы приобретаем навыки, которые нам нужны, а с точки зрения психологии самое главное не растеряться и работать. Все-таки посадка вынужденная, неожиданная, и мы знаем, что нас будут искать. Главное не делать резких движений, как говорится, а следить за состоянием своим собственным и состоянием экипажа. Экстренное выживание в зимних условиях – это, в принципе, одна из самых сложных ситуаций, в которую может попасть человек. Нужно знать нюансы построения укрытия, суметь разжечь костер в снегу, к тому же противостоять психологической нагрузке. И, в общем-то, сегодня я в лишний раз убедилась в том, что космонавты – это реально суперлюди, готовые, просто ко всему.